Всем привет, с вами Риста. К сожалению, мы не будем в ближайшее время записывать отряд Его Величества, потому что в отряде Его Величества, как выяснилось, на моем компе не работают загрузки и сохранения. Это некий плавающий баг, которого нет у большинства игроков, но у некоторых, включая меня, он есть. Причем от чего он зависит, совершенно непонятно, потому что, как можно было видеть на предыдущей серии, отряд у меня совершенно не виснет. Изредка только вот тормаживает анимация, и то непонятно, проблема ли в игре или в анимации. Но вот все, что связано с загрузками и сохранениями, вызывает жуткие зависания, лаги, ошибки, падение игры. И, в общем, пока разработчики не найдут, в чем там проблема, новых серий, к сожалению, не будет. Потому что каждый раз начинать играть сначала, чтобы записать нужный кусок, это такое себе удовольствие. Опять же, это будет не совсем честно, потому что это будет выглядеть так, как будто вот в игру можно спокойно и без проблем играть, а возможно у некоторых моих зрителей будут те же проблемы, что и у меня. Поэтому я лучше подожду, пока хотя бы в игре можно будет нормально сохраниться. Она мне от этого не перестала нравиться, я ее обязательно закончу, но, что называется, кушать кактус я тоже не хочу, какой бы он ни был в перспективе хороший. Поэтому сегодня мы будем играть в игру под названием Medieval Dynasty от людей, помешанных на династиях. Они сначала выпустили игру Lumberjack Dynasty. В этой игре вы должны были развивать династию лесорубов. Потом они взяли масштаб побольше и выпустили игру Farmer Dynasty, где нужно играть за династию фермеров. И вот сейчас они взяли масштаб еще больше и выпустили Medieval Dynasty. Династия, которая строит аж целую деревню в средневековом европейском государстве. Что это за государство, нам не объясняется, нам известно только имя нашего короля, который пока никак не влияет. Это тоже альфа-версия и ранний доступ, но в отличие от отряда Его Величества игра уже платная, но тут и контента больше, и качество выше. В общем, заплатить за нее вполне можно. И сейчас они уже объявили о том, что они выпускают новую игру под названием Wild West Dynasty. Я не знаю, буду ли я в нее играть. Я практически наверняка не буду играть в предыдущие игры серии, потому что меня не слишком интересует фермерство. И уж тем более я не буду играть за лесоруба. Это что-то с чем-то, да. Я знаю, что некоторые играют там за, не знаю, там золотодобытчиков, лесорубов, шахтеров. Но я не понимаю, как можно играть в игру, в которой постоянно занимаешься одним и тем же, но в лучшем случае еще в дополнительно какой-нибудь домик поставляешь. Вот. Буду ли я играть в Wild West Dynasty, зависит от того, понравится ли мне Medieval Dynasty. Я в нее уже начинал играть несколько раз, далеко не заходил, набил некоторое количество шишек. В этот раз постараюсь продвинуться дальше. Я не знаю, понравится ли мне эта игра или нет, но я знаю, что она, по крайней мере, стоит того, чтобы ее показать, и она определенно кому-то из вас да понравится. Тут можно изменять настройки мира, но сейчас мы не будем ничего этого делать, тем более, что я еще со стандартными настройками-то толком не поиграл. Поэтому поиграем так. I used to have a simple life. Whatever needed doing round the farm, I'd do it. Being the eldest son, it's tough. But at least we had a living.
and our plates were never empty. Then, the war came. I lost everything overnight. The last thing I remember is Father pushing me away, yelling for me to run, to live. At first, I didn't know what to do. Then, I remembered. A story my mother once told me. A story about my uncle, Jordan. He made a modest fortune up north, in a peaceful valley far away from the war. For weeks I held on to that thought, until the valley from my mother's stories. I could see it. This is where I can start a new life. Ну, в общем, если коротко, то жил-был парень, старший сын в семье, потом пришла война, все его семью убили, и он подался в местные Сибирь, не Сибирь, но, в общем, в северные леса, с тем, чтобы начать все заново там, откуда родом его дед, и где живет, я так понимаю, старший брат отца. В надежде на его поддержку. Да, тут будет именно династия, но не сразу. Начинаем мы с одного человека. Ну вот, ребенок на заставке, да, намекает. Нам надо найти старосту деревни и переговорить с ним. Благо, найти его несложно. Вездесущие восклицательные знаки, все дела. Собираем веточки, они нам потом понадобятся. Графика более чем приятная. Постоянно хочется свернуть на эту дорогу, но нет, нам в другую сторону. Топ-топ. Вот тут поля засеянные. Нам тоже надо будет свои поля засевать. Но сначала нам нужно найти старосту. Староста у нас где-то там шляется. А вон он стоит. Так, а нет, не здесь вот. Так, в корчме он где-то сидит. А вот он. Эй, незнакомец, что привело вас в нашу долину? Вы не похожи на торговца или паломника.
Меня зовут Расимир, и я приехал с юга в поисках дядюшки Иордана. В его старом доме его называли Иордан Плотник. Иордан? Ах, да, он однажды рассказывал мне о своей жизни на реке. Вы пришли в нужное место, но, боюсь, на несколько лет припозднились. Почему? Что случилось с моим дядей? Он был великим человеком, даже лучшим другом, Расимир. Так же, как и хорошим мастером и отличным торговцем. Здесь он заработал небольшое состояние. Видите там таверну? Ну, вообще-то она не там, она здесь, вот мы в ней находимся. Он построил и управлял ей, а также множеством других магазинов, которые вы найдете в долине. Моя мать сказала мне, что он стал богатым человеком на севере. Я понятия не имел, насколько. Но это все же не отвечает на мой вопрос. Твой дядя сам себя вогнал в могилу, мой друг. У него была эта идея о торговле с Германским королевством на западе. Так. 5 тележек, наполненных лучшей железной рудой и красивым цветным бельем, нашим отменным пивом. Правильная тактика для торговли с Германским королевством. Пиво — это хорошо. Они почему колбасок туда положили? Его тащили 10 быков, я не шучу. Ну, 5 телег, которые тащили 10 быков, в этом нет никакой фантастики, на мой взгляд. Итак, что случилось? Как он умер? Его поход попал в засаду к бандитам, его возчики были зарезаны. Он, должно быть, хорошо дрался, отчаянно боролся до самой смерти, судя по тому, что мы увидели, когда искали его. Я похоронил его сам, или лучше сказать то, что оставили после себя волки. Мне жаль быть печальным вестником. Мой дядя мертв, его богатство исчезло, я прошел весь этот путь зря. Ну, на самом деле, его богатство не исчезло, его богатство, судя по всему, прибрал себе староста или еще кто. Но... сам факт. Не говори этого. Я бы не позволил племяннику Иордана пропасть, и даже если большинство жителей деревни быстро забыло то, чем они обязаны вашему дяде, я не собираюсь присоединяться к ним в этом. Я староста деревни, и мое слово по-прежнему несет в себе вес. Итак, скажите мне, вы можете построить свое собственное состояние? Я умею создавать простые инструменты и могу собирать все необходимое в дикой местности. Я также умею считать и торговать. Достаточно хорошо. Возможно, у меня нет товаров или золота, которые я мог бы вам сейчас предложить. Но вы можете иметь здесь столько земли, сколько захотите. Нет, я не продаю ее вам, а даю пожизненно. Строите дом, выращиваете овощи, заводите скот и следуйте мечте своего дяди. Не того человека назвали Иорданом. Сейчас поймите, почему. Вы серьезно? Моя собственная земля? Столько, сколько захочу? Столько, сколько сможете впрок использовать, мой мальчик. И до тех пор, пока сможете оплачивать свои налоги. Ну да, он даст сколько угодно земле, потом обложит ее налогами. Вот, налоги тут вообще за каждое строение. В общем, есть большое подозрение, что, идя на север, мы пришли в Россию. Построил деревенский сортир. Изволь платить. Понимаю. Не найдется ли у меня какого-нибудь совета для меня? У вас какого-нибудь совета для меня? Вы можете вырубать деревья, чтобы построить свой дом. Тростник растет у реки, он отлично подойдет для крыши. При необходимости вы можете найти несколько торговцев в нашей деревне. Если у вас нет денег на еду, вы всегда можете отправиться на поиски грибов в лес или на охоту. А может, мне как-нибудь удастся заработать немного монет?
Конечно, вы можете поговорить с людьми здесь или в других деревнях. Возможно, кто-то заплатит вам за вашу помощь. Большое спасибо за совет. Мне пора найти нужное для себя место. Дай-ка посмотрю. У меня для вас есть кое-что особенное. Этот молоток, которым ваш дядя построил дом, и в котором он состарился. Самый лучший инструмент, какой вы могли использовать, чтобы построить здесь свой первый дом. Ну, да, с масштабированием то что-то не так. Оно как-то не влезает ни хрена в экран местами. Вот. И самое хреновое, что пока мы говорим со старостой, у нас благополучно капает жажда и голод. И вообще время идет, хотя игра синглплеерная. Я не знаю, может быть они потом планируют мультиплеер, но пока это выглядит не очень логичным решением. Да и не похоже, чтобы они его планировали, потому что когда ты выходишь в меню, то все хорошо, игра стоит. А в диалогах время продолжает идти, что в общем-то неправильно. Потому что если вода, тут, пожалуйста, подходи к любому водоему, хоть лужи и пей, да, то вот с едой все гораздо хуже. О, пацан куда-то топает. Так. Палки нам по-прежнему нужны. Так. В общем, надо теперь собирать ветки, палки, рубить деревья. Камень. Камень нам нужен. Камень пригодится для того, чтобы делать ножи и топоры. В первую очередь нам потребуется топор, потому что сейчас рубить деревья нам нечем. А пресловутый молоток делается вообще... Да, вот нам говорят про воду и то, что надо пить. Пресловутый молоток вообще делается из палки и бревна. И сделать мы его можем прямо на коленке. И этот подарок старосты развалится еще до того, как мы достроим дом. Короче, староста настоящий еврей. Палок нам надо много. Уходим и собираем. К тому же нам нужно как минимум 2 камня для начала, а лучше больше. О, грибы. Ну, вообще, чем больше мы собираем, тем больше качаем собирательство. А оно нам еще очень-очень понадобится. Ну, второй камень. Уже лучше. В общем, камней здесь лежит много. Ну, прямо рядом с деревней их немного, а в лесу, как ни странно,
просто дофига. Даже там, где вроде бы никаких гор нету. Все равно. Чуть ли не под каждым деревом можно найти по камню. Мы пока просто идем и собираем все, что лежит. Деревья рубить не рубим, потому что они тяжелые. А нам идти еще до того места, где мы будем строить дом. Да, камушков много не бывает. Так, а вот здесь мы собираем солому. Так. Что-то я на этот раз ее не вижу, этой самой соломы. Она вот где-то здесь в камышах. Но я уже один раз так наталкивался на то, что я прихожу, ее нету. Ладно, воду нам все равно надо выпить. А, вот она, тростник. Просто не везде он растет, оказывается. Я его в камышах ищу. Ну, в общем-то, действительно в камышах. Мы не во всех камышах. Еще нам его надо довольно много. По-моему, 32 единицы на крышу. И вообще больше, не меньше. Там потом еще строить и строить. Ну, вот такой вот своеобразный гринд. Собирать тут надо много. Я говорю, в то самое. В Россию, блин, попали. Налоги за любое строение на участке. И пол игры собираем валежник. Так, ну тростника на самом деле уже собрали достаточно. И идем к мосту. Да-да-да, нам говорят, что надо еще кушать иногда. Ну, покушаем мы попозже. Сначала дом построим. Устроить его в темноте. Покушать-то можно и в темноте, а вот строить в темноте неудобно. У нас, конечно, есть факел, по-моему, в инвентаре. Но там прикол в том, что либо мы держим факел, либо мы держим молоток. Дорогу, указатели всякие на разные деревни. Так, собираем палки. Там еще есть. Вот у нас как раз
Удобное место для первого дома. Палки. Да, спасибо. Защита от вирусов мне тут очень нужна посреди стрима. Поэтому каждый раз, когда ты закрываешь игру, вылезает оповещение от Windows, что вот мы отключали вам уведомления, чтобы они не мешали вам играть. Как они их отключали? Только тому индусу, который сейчас возглавляет Microsoft, ведомо. Видимо, он лично писал код отключения. Так, видите, уже темнеет. Камень. Так. Да, он нам уже предлагает поспать, но спать нам пока негде. Да и сон тут пока не требуется. Может быть, потом будет требоваться, а может быть и нет. О, у нас перегруз палками и камнями. Впервые такое вижу. Ну да и не страшно. Так, теперь крафтим топор. Ремесло. Каменный топор. 10 палок, 2 камня. Вот, процесс пошел. Так. Сейчас он будет медленно падать, это дерево. По-моему, не собирается падать. О, да, она так и стояла.
Так, чтобы удалить пень, нужна лопата. Ага. Это еле падает. Нормально. Вот. Первый удар по срубленному дереву очищает его от листвы, второй удар по срубленному дереву разбивает его на бревна. Перевод тут, конечно, отвратительный. Ничего не могу сказать в его защиту и даже не хочу. Так. А, я не могу двигаться, потому что я перегружен. Так, а сколько у нас бревен? Нам надо 6. Сколько у нас есть? 5. Так, значит, нужно еще одно бревно. Так, есть у меня подозрение. Ага. Да, так я и думал. Там дальше есть еще. Ну, ты вообще уже идти не можешь, да? Так, ну тогда сейчас придется выкидывать часть бревен. И что-то еще выкидывать. Так. Ого! А камни-то у нас оказывается тяжелее бревен. Так. Выкидываем камни. «15 камней». Потом их все равно можно будет увидеть, где мы их выкинули. Поэтому не страшно. Что я сейчас покажу. Нажав на Alt, можно увидеть предметы, которые мы можем подобрать. Но изначально Alt не показывает растения, не показывает животных, зато показывает навыки людей, а нам можно будет еще нанимать людей в нашу деревню. Да и в любом случае все это прокачивается навыками. И такой вот осмотр по Alt, он очень сильно тратит выносливость. Какой-то особой логики в этом, конечно, нету. Но чисто с геймплейной точки зрения ограничение логичное. Так, зверобой полезная штука, потому что он позволяет снять отравление. А сейчас мы не сможем без возможности снятия отравления есть ягоды, потому что ягоды еще зеленые. А ягод
Больше всего. Так. Теперь мы здесь будем строить домик. Так, дома. Пока нам доступен только один вариант дома. Ну вот, поставили каркас. И теперь можно начинать строительство. Но вот только сейчас действительно уже пора поесть. Можно съесть гриб-сморчок. Я пока съем овсяных рулетиков. Так, и пойду попью. Так, мне интересно, кстати, я могу лопату сделать или нет? Мотыгу вижу. Так. А вот лопаты что-то не вижу. Зато мы можем делать факела, и это очень хорошо. Потому что они еще очень пригодятся. Так. Кто-то в обзоре на эту игру сказал, что ночью такая музыка, как будто из леса сейчас выйдут зомби-олени и снесут ваше поселение. Ну, я бы не сказал про зомби-оленей, но музычка нагнетает, да. Иначе действительно опаснее, потому что могут напасть хищники, особенно если вы ходите без факела. Как я вот сейчас делаю. Но здесь мы не в лесу глубоко, поэтому вероятность нападения хищников невысока, прямо скажем. Так, ставим молоток во второй слот. Да, с прицеливанием по дереву это, наверное, какие-то проблемы непонятные. Дерево падает. Медленно и печально.
Да, когда очищаем от листвы, в инвентаре добавляются еще палки. Я, кстати, раньше не обращал внимания. И если посмотреть, там еще где рубишь деревья, еще палки на земле могут валяться. О, перо. Это тоже из деревьев падает. Перья нам еще пригодятся. Так, камень мы пока подбирать не будем, а переключимся на молоток и будем строить молотком. Вот так вот по сегменту мы строим дом. Так, стену с окошком построили. Тут показывают, какие тратятся ресурсы. Если будет что-то не хватать, то мы не сможем построить до конца. Вот на следующей стене это можно будет увидеть. Пожалуйста, нам не хватает бревна, но начать строительство мы все равно можем. Все. Дальше мы строить не можем, потому что бревна кончились. Ну это же дело поправимое, правильно? Ель медленно падает. О! Слегка ускорили процесс. Так, где все остальные бревна, не очень понял. А, вон лежат. Кто-то где-то ходит, только я нигде не понимаю, кто и где. Но будем надеяться, этот кто-то где-то меня не съест. Прям очень-очень будем надеяться. Так, переключаемся на молоток и продолжаем строить. И сейчас вы убедитесь, какой это, блин, был ценный подарок от старосты деревни.
Так, ну опять не хватает бревен. А! Понятно. Нам холодно. Вот с таким я, кстати, еще не сталкивался. Потому что дождь пошел, видимо, да? Так, тогда нам надо построить костер. Костер у нас, по-моему, вот здесь. Простой костер. Так, жечь огонь. О! Проблема решилась. Теперь, когда мы столкнулись впервые, между прочим, в этой игре, я с этим еще не сталкивался, с холодом. То есть я теоретически знал, что так бывает. Но именно что теоретически. Честно говоря, думаю, что на меня кто-то нападает, судя по этим звукам. Но оказалось, что всего-то навсего. Так. Камень вижу. Ну, согрелись мы дальше, что? Так. Где-то тут рубин дерева определенно. А, вот же она. Все вижу. Так. Теперь опять переключаемся на топор. Вот, пожалуйста. Деревянный молоток. В этот раз он хоть дожил до постройки дома. Окончания.
Обычно даже до этого не доживает. Так, здесь тоже есть костер, тоже можно разжечь огонь. Что мы, конечно, и сделаем. Каменный костер, это сильно сказано, на самом деле. Каменный очаг, конечно. И сюда можно... Тут есть сундук уже. Как только мы строим дом, в нем появляется мебель. Это, конечно, фантастика, но тем не менее. В сундук можно сложить припасы, на кроватях можно спать. Как можно заметить, мы в один дом получаем сразу 3 кровати. То есть в нем может 4 поселенцев жить. Так. Мы, собственно, отправляемся спать. И на сегодня хватит.